Открывайте, открывайте. Так, это твоя? Да. Берем, нет? Это заднее сиденье. Давай, Юрасик. Да я думаю, блин, тут одеваться или там одеваться. Ты можешь здесь, можешь там. Где тебе удобно. Я уже запарюсь. Давай. Сейчас возьми, конечно. Даже не волнуйся. Ты себе... О, блядь! Жестяночка какая-то. Еще жестяночка. Пробка. Грузило какое-то самодельное. Свинец. Кусок крючка. Свинец. Здесь что-то непонятное такое. Еще кусочек. Кусочек чего-то. А, контакт.